Сейчас, Сережа, тут у нас вопросик. Наталья Николаевна, вы сталкивались сами с буллингом? Да, у нас были такие случаи, ситуации и в школе, когда я училась, и уже когда я и в университете тоже училась. Я, как правило, заступалась. Я всегда заступаюсь. Если я вижу такие ситуации, молчать никогда о них не надо. Разрешилось все в положительную сторону. Вообще я хочу сказать, что буллинг в средней школе и к 10-11 классу, так как мозговые структуры у подростков они формируются, буллинг уже сходит на нет. То есть случаи буллинга они встречаются намного реже. Так, к буллеру, да, вернемся. Вот. Чем, например, такой опыт деструктивен и не полезен для буллера, да, для агрессора, так как он сам по себе такой холодный, какой жестокий такой, то впоследствии как он вообще не испытывает чувство вины, да, вот этот человек. Впоследствии у него возникают проблемы с выстраиванием отношений с родственниками, с близкими людьми, так как он черствеет, потому что он не испытывает чувство вины за это. И даже, может быть, в дальнейшем может быть такой вариант, что он к своим детям, к своей семье будет относиться с какой-то холодностью и жестокостью. Такие дети, как правило, да, буллеры, агрессоры, они, как правило, плохо учатся. И вообще как бы существует такой миф, что буллеры, они в основном из как малообеспеченных семей нет. Они могут быть и в богатых семьях, или со средним достатком. Буллер может возникнуть, такой ребенок, он может быть в любой семье, И что хочу сказать, как правило, чем это заканчивается для буллера, он может стать на учет в детскую комнату полиции, вступить в какую-то преступную группу. И то есть как все очень может закончиться плачевно. И молчать об этом не надо. Если вы видите такого, на самом деле, такого зачинщика, такого агрессора, такой вот подросток встречается, ни в коем случае молчать нельзя. Тут у нас вопросик. Почему одним из путей решения проблемы буллинга рекомендуют домашнее обучение? Сейчас скажу. Да, рекомендуют домашнее обучение, но как я, например, здесь рекомендую, мы сейчас, да, будем дальше об этом говорить, я рекомендую, конечно, обратиться к специалисту, то есть эту проблему не решать родителям в одиночку, решать всем вместе, обратиться к специалистам, то есть это социальный педагог, психолог, учитель, если, например, ребенок учится в каком-то заведении, там, в училище, в колледже, обратиться к мастеру, преподавателю и решать эту проблему сообща. К домашнему обучению, почему иногда приходят родители-специалисты, когда чувствуют, что невозможно справиться с этой проблемой. Но вообще, если ребенок имеет такие черты, как слабость, неуверенность, не факт, что если он перейдет в другой класс или в другое учебное заведение, над ним не будут издеваться. Это такая черта. Лучше, конечно, придумать подход, обратиться к специалистам и решать эту проблему сообща. И развивать, да, такие черты, как уверенность, умение постоять за себя, говорить «нет», когда что-то не нравится. Вот важно развивать эти качества. Вообще, конечно, в этих ситуациях надо, да, подключаться учителю, потому что буллинг иногда, да, процветает буллинг в тех классах, в тех учебных группах, в тех коллективах, ну, вот, например, если брать школу, да, когда учитель молчит, и буллер, физический агрессор, понимает: о, так себя можно вести, дай-ка я буду так продолжать над ним издеваться. На самом деле, как бы ведущую роль здесь играет сам взрослый человек, именно учитель. Я бы так сказала, все с него начинается. А переводить в другую школу — это как бы уже такой крайний вариант, когда ребенку на самом деле вот, тяжело, он не справляется. Так, еще вопрос. Что предпринять родителю, если ребенок подвергся буллингу? Не молчать. Ни в коем случае не молчать. Можно поговорить с ребенком, рассказать ему себя, свой пример из жизни, из детства. Например, какие были, например, случаи буллинга у них в школе, как поступил бы он. Вот. Подвергается буллингу ребенок, сказать: теперь ты не один, я тебя понимаю, теперь я буду о тебе заботиться, молодец, что ты со мной этим поделился. И тогда у ребенка возникает чувство уверенности, что он не один,
что с ним родитель крепкое плечо и что он может со всем справиться. Да, спасибо, что обратился. Ну да, что бы еще мама у тебя сказала? Как надо есть, когда ты что-то в школе сделал, там, например, или стекло разбил, или что-то там, сломал, например, там, стул или парту даже. Надо всегда родителям говорить правду. Вот врать это нельзя. Да, в этих случаях, да, ситуациях, да. А родителю что еще можно сделать? Да, обратиться к школьному психологу, социальному педагогу, предпринять какие-то общие попытки по сплочению коллектива, но обычно как это делается? Собирается буллер, то есть нужно взять свидетелей буллера и поговорить, чем не нравится жертве, и найти какие-то попытки для того, чтобы создать какую-то доверительную атмосферу. И, как правило, ситуация иногда сходит на нет. И родителю тоже не надо ни в коем случае молчать. Обязательно, да, обратиться в школу либо учебное заведение. Хорошо. Как вести себя жертве? Жертва, как я уже сказала, это такой человек, ребенок, он, как правило, неуверенный, боится, пугается всего. То есть он достаточно такой слабый ребенок. Вот. И во время того, как происходит буллинг, да, какая-то травля, то в это время у ребенка могут проявиться какие-то психосоматические отклонения. То есть у него может быть нарушен сон, он может плохо кушать, не рассказывать, что с ним происходит в школе, там, замалчивать на эту проблему. На это как родитель, да, или вот, например, ты, или вот, например, такая бы ситуация случилась, да, вот, например, с твоим знакомым, ты бы обратил на это внимание? Да. Да, что без настроения, не хочет разговаривать, хочет спать, уходит от каких-то проблем. Да. Вот. Жертве, да, нужно обратиться опять же ко взрослому. Да, как я уже говорил, когда я помогал этому маленькому ребенку, вот, я его в столовую отвел, чтобы его покормить. Да, ты его сопроводил, чтобы к нему не приставали более старшие мальчики. Я с ним очень с ним ласково, там рядом был. Молодец. Вот. Там мой отец там помог домой. Потому что мама уже пришла в школу, поэтому его забрали. Я его отвел и... Там вызвал, наверное, кто-то, да, из... Да. Из школы, молодец, Сережа. А что вы можете сказать про свидетелей буллинга? Какие это ребята? Как правило, они тоже находятся в очень невыгодной ситуации, они тоже становятся жертвой, жертва в том плане, что для них это тоже психологическая травма. И уже даже спустя какое-то время, спустя годы, да, они ощущают чувство вины, стыд, что они заступились за какого-то мальчика, да, или за девочку. Вообще, наблюдатели, да, свидетели, как правило, они занимают 3 позиции, вот как ты заступился, да, то есть они не остаются в стороне, они пытаются заступиться за жертву, там, за мальчика, за девочку. Бывает иногда то, что свидетели, они занимают вот такую пассивную позицию, то есть они не вступают в конфронтацию с агрессором. Как ты думаешь, почему? Как еще это сказать? Когда я заступался за двоих, за мальчика, там, за девочку, там, на коляске, которая, вот. Так. Но ты не боялся. Нет, я не боялся. А вот еще дети некоторые могут бояться, потому что они тоже боятся подвергнуться какому-то преследованию. Да. И могут, да, потом сами принимать участие вот в этой травле, например, в бойкоте. Вот я когда, кстати, тут вопрос такой был, даже я сейчас, наверное, какое-то, да, чувство вины испытываю. С нами училась девочка, и у нас, вот как мы объявили ей бойкот. Но это, правда, ненадолго было. Бойкот объявили. Да, мы не разговаривали всем классом. Как мы присоединились, получается, к агрессору. Да, я когда завел этого мальчика в столовую, там что-то говорил там про старшеклассников, что-то говорил там. Про старшеклассников, да, Сережа? Да, что они там дураки, что они там такое. Вот. Я сразу им говорю, не обращай просто на этих старшаков внимания. Да. И все. Да. Просто если обзывают, то обращайся сразу ко мне. Да. Еще тоже забыла сказать, есть такое явление, как скул-шутинг.
Вот жертва, например, да, которая обижали долгое время, она теряет контроль, она бывает очень сильно обижена, и она может даже напасть на то место, где на нее оказывали давление и насилие. Это, например, вот такие случаи, да, были распространены в Америке, когда жертва брала холодное оружие, автоматы и начинала расстреливать. Такое было. Ну, когда я сказала, жертва обычно не может самостоятельно с этим справиться. Иногда бывают даже такие случаи самоубийств. Да. Депрессия, да, самоубийство. Поэтому молчать, конечно, да, об этом не надо. Ну хорошо. Наталья Николаевна, а вот если это еще не болен, только начинается безобидные подколы, портфель спрятали или прозвище придумали, как пресечь это на корню? Если у вас спрятали портфель, там сломали, порвали какую-то вещь, забрали деньги, ни в коем случае молчать про это не надо. Надо обратиться к взрослому, правильно, Сережа? Да. Думаешь, да, так же. Вот. Если вы обратитесь к взрослому, это не значит, что вы слабый человек. Наоборот, это решение взрослого человека, это взрослый поступок. А нужно обратиться к взрослому товарищу, к брату, например, к учителю, к родителю, кому еще? К другу. К другу, да. Да, к другу можно обратиться. Вот. А если, например, кибербуллинг, да, говорили, если, например, преследуют в интернете, там какие-то смс-ки пишут плохие, там как-то угрожают, тоже такие случаи довольно такое частое явление, всю переписку можно сохранить и показать, вот как доказательство, вот. Ну, И меня оказалось, каждый что правда, да. да, у меня показал там на телефоне, там, что ее там сражали, там вызывали, там всякие там матом, там такое. Ну это травля, да, это плохо. Вот, я показал это, ну, учителю, и говорит он мне там еще про портфель там что говорит. Говорит, что я про портфель забыл свой. У меня там вроде портфель был с рисунком, там, с машинкой, по-моему, был. И, короче, мы его искали там где-то 3 минуты, по-моему. И, короче, мы его нашли. И знаете, где он был? В шкафу. Портфель, рюкзак был в шкафу. Вот. Вышли эти страшки, они его спрятали, и он найти не мог. Да. И, короче, мы мог ему найти. То есть в школе у вас вообще часто такое бывало? Да. Что обижали слабых, беззащитных? Да. Ну, потому что они за себя постоять не могут. Да. Но мы поэтому здесь на эфире, чтобы вас познакомить со всякими приемами, упражнениями, да? Да, Можно слава здесь, Богу, да. да, К слава кому Богу. можно обратиться? Ну, Кто слава Богу, может что я помочь? был. Да, побольше таких мальчиков смелых, как ты, Сережа. Сережа, ну ты молодец. Да. Ну и напоследок, какой совет дадите нашим слушателям, если они оказались в ситуации буллинга, неважно в какой роли? Надо понимать, что в жизни не только хорошее, но и есть и плохое, плохие дети, и нужно быть к этому готовым. При первой ситуации буллинга, если, например, ты видишь, что кого-то обижают, нужно заступиться, либо сказать более взрослому человеку, да, обратиться к специалисту, к взрослому. И взрослый уже вас тогда, к психологу в частности, и взрослый вас уже тогда научит, как надо уметь, да, стоять за себя, как говорить нет, как уметь давать отпор, как выстраивать свои дистанции, границы, да, в общении, как не показывать свой страх, да, неуверенность, и что вот на самом деле тебя это задевает, потому что на самом деле агрессор ищет такие качества. Ему нравится, когда жертва испытывает все вот эти качества, да, все эти черты. То есть, да, ни в коем случае не надо молчать. Уметь надо стоять за себя, защищать других и давать отпор. Вот. Да. Но я когда за него заступался, все защитители мне все боялись. Они тебя уважали. Ну да, они просто боялись, убегали от меня. Сегодня Да. теперь уже боятся. Спасибо вам, Наталья Николаевна. Очень приятно было с вами побеседовать, но я думаю, сегодняшняя передача была очень полезной для наших зрителей. Да. Наша маленькая традиция – это дарить вот такой вот подарок гостям нашей студии. Вот. Держите. Ну, Сереж, спасибо большое. Ну а мы с вами прощаемся. До новых встреч. Пока-пока.
И я еще хочу сказать, друзья, если у вас есть какие-то вопросы, вы можете оставлять свои комментарии под этим постом, и мы обязательно с Сережей на них ответим. Можете обращаться к нам за консультацией в реабилитационный центр, мы всегда будем рады вас видеть в нашем центре, мы постараемся помочь, ответить вам и разрешить любую вашу ситуацию. Всем большое спасибо за внимание, я надеюсь, что эфир был очень полезный, активный, познавательный для вас, и я надеюсь, что мы с Сережей постарались охватить и ответить на все интересующие вас вопросы. Всем пока-пока. Спасибо большое.